Зритель мой, здравствуй. Сегодня о самом главном и интересном, об единственной человеческой жизни мы поговорим с доктором милости Божией, главным неонатологом Приморского края Андреем Вахристюком. Андрей Владимирович, здравствуйте. Здравствуйте, Александр. Вы откуда родом вообще? Каким было ваше детство? Мое детство обычное. Я родился во Владивостоке. В районе 6-я рабочая у меня бабушка жила, и папа с мамой там же были. Вот, потом переехали на Русскую, Русская 72, потом на Горную, Горная 33. Вот в те адреса, по которым я жил. Вахристюк Андрей Владимирович родился в 1961 году во Владивостоке. В 1978 году поступил на педиатрический факультет Владивостокского государственного медицинского института. В 1984-1985 годах проходил интернатуру по специальности детские инфекционные болезни. По ее окончании работал в поселке Кавалерово педиатром в Центральной районной больнице и в поликлинике, а также врачом-неонатологом в родильном доме. В 1988 году вернулся в Владивосток, работал во Всесоюзном пионерском лагере «Океан» врачом-инфекционистом. С 1989 года главным врачом. В 1992 году перешел на работу врачом-неонатологом в городской клинический родильный дом номер 5, где в 1993 году открыл и возглавил первое на Дальнем Востоке отделение реанимации новорожденных. С 2010 по 2016 годы работал в акушерском отделении Приморской краевой клинической больницы, где также основал отделение реанимации и интенсивной терапии новорожденных. В настоящее время руководитель краевого неонатального центра при краевой детской клинической больнице номер 1. С 2012 года главный внештатный специалист-неонатолог Министерства здравоохранения Приморского края. В 2016 году награжден нагрудным знаком «Отличник здравоохранения» Минздрава России. Женат, 3 детей, 2 внуков. А улица учила мальчишку, воспитывала, не знаю, дрались, дружили, ссорились. Это Конечно, дрались, дружили, ссорились. Все это было естественно. А как же иначе? Это же детство, это нормальное детство. Ну, я не хочу сказать, что я был совсем уличным мальчиком. То есть, естественно, я был больше домашним. У меня все время в школе были грамоты за примерное поведение. Книжный мальчик был? Ну да, в общем-то, книжки это... под одеялом, когда родители ругаются. И зрение, я считаю, из этого немножко подсело. Вот. Да, книжки читал, читать очень любил. Но, тем не менее, и на улице, то есть футбол, там, хоккей, все эти дворовые игры, это было всегда. И в раннем детстве, скажем так, в младшей школе, потому что я переехал, когда мне было 12 лет, родители квартиру получили на Горной. И потом уже здесь, в районе Луговой, то же самое. Все было. Вы болели в детстве? У вас, помните, да, у вас были врачи? Вы кого-то помните? Да, конечно, помню. Это, можно сказать, доктор, у которой я наблюдался регулярно. Это поликлиника в Тибула, а там была Валентина Петровна Королева. Это была врач-педиатр. Ну, для меня это идеал. И отчасти, я считаю, что я... Сформировала? Ну, она не сформировала, потому что я в мединститут поступил спонтанно, но, тем не менее, ее образ, он вот подвиг меня к поступлению, в том числе на педиатрический факультет. На педиатрический. Почему? Такой большой, высокий парень. У меня цепь случайностей. Я не поступал не на педиатрический, пришел. Я документы подавал на лечебный факультет. Вот. Но мне попалась на собеседовании тоже очень грамотный специалист. Я помню, она очень возрастная была, практически бабушка. И она: что ж ты, сынок, на лечебный факультет идешь? Вот, может быть, на педиатрический. Ну, я посидел, подумал, буквально вспомнил Валентину Петровну и спокойненько переписал на педиатрический факультет, хотя и мой аттестат, и мои знания позволяли поступить, в том числе. И я поступил, проходной балл у меня был для лечебного. Но на педиатрическом парней не хватало. Конечно. Я думаю, поэтому вас туда ориентировали. Не-не-не, ну, скорее всего, меня ориентировали именно поэтому, потому что хотелось мальчиков туда укомплектовать. Ну, я ни разу не пожалел. Никогда? Нет. А с детьми же трудно, Андрей Владимирович. Он не скажет ничего, он плачет и все. Не обязательно плачет. Когда плачет, это еще полбеды, а когда он не плачет, это уже надо подзадуматься. То есть дети, вот они разные более. Бывают. Ну, вот я, скажем так, с института я работаю с детьми, и меня этому учили, и поэтому мне, например, с детьми проще. Не трудно. Вы его чувствуете? Нельзя так сказать. Это будет слишком самонадеянно. У меня были когда-то вот эпизод в жизни, когда я считал, что я вот ребенка чувствую. То есть, ну, это не так. Потому что дети и вообще любой больной человек – это просто кладезь сюрпризов. И они могут
в любой момент возникнуть. Ты только вот скажешь, что ой, да, тут все вот хорошо, нет, обязательно будет какая-нибудь гадость. Вы суеверный доктор? Ну, так, относительно. Есть какие-то Да, ваши есть некоторые табу, да, ну, например, простое, вот, если ты идешь на дежурство, или ты дежуришь, то ни в коем случае нельзя желать ни себе, ни коллегам, никому спокойного дежурства, спокойного точно тогда не будет. Дежурьте как хотите. Да, то есть ты идешь на дежурство, ты без всяких пожеланий, то есть вот ты пришел, твоя работа, все, ты ее выполняешь, но если тебе кто-то сказал спокойного дежурства, все, его не будет. Серьезно? Да, абсолютно. Работать, не покладая рук, ног, головы, глаз. И не сомкнешь глаз, и не приляжешь, не отдохнешь ни минутки. Да. Неонатология – это что за наука в медицине? Неонатология, это наука о новорожденных. От 0 до… С 0 до 28 дней. Почему вы выбрали вот этих самых сложных, на мой взгляд, обывателя, самых маленьких, крошечных? Вы такой большой, и этот вот, торопышка, который 500 грамм, там, не знаю, 700 грамм, вот вдруг стал вашим пациентом? Во-первых, все происходит спонтанно. Как я в медуниверситет поступил спонтанно, на педиатрический факультет поступил спонтанно, так и в неонатологию попал тоже спонтанно. То есть я приехал по распределению в Кавалерово, у меня была интернатура по специальности детские инфекции, но мне сказали, знаешь, нам инфекционист не нужен, вот неонатолог нужен, иди работай в роддом. Я говорю, я, в общем-то, не готов, ты самый молодой, ты недавно институт закончил, поэтому иди работай, мы тебе поможем. Все, я туда пошел, и мне, в принципе, понравилось. Но на тот момент, когда я туда шел, о 500-граммовых речи не было. То есть тогда, это был 85-й год, тогда таких детей не выхаживали. Во-первых, не было возможности для выхаживания, и технологии еще отставали. Может быть, они где-то в ведущих центрах и выхаживали, там, в Санкт-Петербурге, в Москве. Но в Кавалерово в Кавалерово точно нет. Об этом речи не было, и, скажем так, до меня такие дети не доходили вообще. Тогда самые маленькие, самые слабые, с которыми вы работали, это были какие дети? Были в основном крупные недоношенные, то есть 34-36 недель, и дети, скажем так, 1800, 2 килограмма, вот такие при рождении. Ваш самый маленький пациент, я про вес. 470 грамм. Выжил? Нет, 650 выжил. Что чувствует доктор, когда ты все делаешь? Я хочу еще оговориться, 470 грамм, он не у меня умер. То есть он в последующем, то есть я еще раз говорю, это процесс выхаживания, он длительный. То есть он как бы вышел из вашего поля зрения? Выходили, перевели дальше на следующий уровень, там он какое-то время прожил, потом все равно погиб. Но это не связано, например, с нашим участием, с нашим выхаживанием. А 650 грамм выжил? Да, конечно. Вы не знаете про его ничего? Знаю. Что с ним? Знаю, девочка. Значит, на данный момент она живет в Казани. Хорошо себя чувствует. Хорошая девочка. Да. Почему дети рождаются раньше срока? Причин, конечно, тысячи, но причин тем не менее. масса, но за последние годы моим коллегам-акушерам, то есть во всем мире, не удалось снизить. То есть процент преждевременных родов, он как был, от 6 до 10% в разных странах, так он и остается. То есть эта проблема, она была, есть и будет. Их больше не становится и меньше не становится? Больше не становится, меньше не становится. А когда вы начинали неонатологом, тогда же вы технически были практически безоружны. Я не знаю, что у вас было. Не совсем безоружные. То есть у нас были инкубаторы. То есть кувезы все-таки были. Начнем с этого. Значит, второе, читали книжки, те, которые были в Советском Союзе. Тогда в основном наша была медицинская литература. Была замечательная книжка Савельевой «Респираторный дистресс-синдром», которая мне очень сильно помогла. Первый ребенок, которому я современный, можно сказать, условно, метод респираторной поддержки проводил, это буквально из мешка, из такого полиэтиленового пакета, из-под обеда акушерок. То есть есть такой метод. Вы были кулибиным, сами чего-то? Да, мы все были кулибинами, потому что тогда оснащение было, то есть этого оборудования не было вообще. То есть, его не было и во Владивостоке, по большому счету. Приспосабливали из подручного материала. Да, и приспособленные материалы, да. Поэтому это не только в неонатологии. То есть, если взять любого анестезиолога, реаниматолога моего возраста, они такие рукодельники, что… А что такое кувез? Кувез – это инкубатор. Это инкубатор, максимально приближенный к материнскому чреву? Значит, по некоторым позициям, да. То есть основная задача инкубатора – это поддерживать постоянную температуру
температуру, это поддерживать влажность, ту, которую необходимо для данного конкретного ребенка. Есть специальные таблицы, но всегда смотрим еще, собственно, от ребенка пляшем. Есть системы контроля за температурой тела ребенка. Какая температура должна быть для него? Температура у ребенка должна быть от 36,6 до 37,5 градусов. То есть, в принципе, температура То есть 36,5 и тела. 36,4 это уже можно рассчитывать как относительную гипотермию. То есть это уже не очень хорошее состояние. Чем чаще всего страдают недоношенные дети? Их самые слабые места? Ну, первое, с чем мы сталкиваемся вот в первые там, минуты, часы жизни, это недостаток сурфактанта. По-русски, доктор. По-русски. Это проблема с незрелостью легких. Эти дети не могут дышать, ну, то есть они дышать могут, но их легкие не справляются. Они не доставляют в организм кислород в той потребности, которая нужна. И они быстро от этого погибают. Поэтому и они нуждаются в поддержке. Поэтому первое, с чем мы справляемся, это мы осуществляем так называемую респираторную поддержку. Она бывает разных видов, я сейчас углубляться не буду. Вот. Это вводим сурфактант в трахею. Следующее. Эти дети не способны поддерживать температурный режим. Для этого существует кувез. Они не способны, ну, они легко теряют влагу, поэтому для этого подается влажность. Они не могут восполнить, то есть, ну, вот, ребенок родился, пуповину пересекли, все. Питательные вещества к нему не поступают. То есть мы ему должны обеспечить поступление основных питательных ингредиентов с той скоростью и в той потребностью, как он бы получал внутри мамы. Это тоже очень важный момент. Следующий момент. Они очень уязвимы к инфекции. То есть, Иммунитета ноль, вообще нет. Да тут даже не об этом. Просто одна из причин преждевременных родов – это инфекция мамы. То есть они уже рождаются зачастую инфекционными, поэтому они нуждаются в антибактериальной терапии. Есть мнение такое устойчивое достаточно, что таких совсем маленьких детей как бы выхаживать нельзя. У них потом проблемы, они и психически неполноценные, и просто многие больными людьми, хрониками всю жизнь живут. Что вы скажете на это? Значит, я хочу сказать, что в этом есть отчасти какая-то правда. И мы должны думать о качестве жизни ребенка. То есть я изначально сказал, что да, у этих детей высока инвалидизация. Но вот понимаете, в чем дело? Ведь выхаживая самых маленьких, мы настолько отрабатываем технологии, мы настолько отрабатываем мануальные навыки и у медсестер, у врачей, и вообще все свои профессиональные компетенции, что выходить более крупного ребенка без осложнений значительно проще. То есть я помню эпизод, еще в 5-м роддоме работал, у нас был блок такой, то есть 27 недель, 28-29 нам удавалось выхаживать, а 26-27 не удавалось, они все погибали. Но казалось бы, неделя разницы. Да, там несколько дней. И следующая ситуация, опять же, вспоминаю, например, 2000 год, 98 год. Если рождался ребенок 32 недели, 30 недель, не дай бог, с весом 1700, 1600, это паника была у всего персонала. То есть это все, крайне тяжелый ребенок. Сейчас, если рождается ребенок 30 недель, как правило, абсолютно все спокойно относятся, что этот ребенок, как правило, с высокой долей, бывают осложнения, я с этого начал, что осложнения всегда бывают, но с высокой долей вероятности этот ребенок выйдет из этого состояния, мы ему поможем, и он будет дальше жить без каких-либо проблем, или почти без проблем. Тут только от Бога все зависит. Какие самые большие враги этих самых маленьких детей? Что, инфекции? Да больше все вместе. Всего? У них сплошные враги. То есть у этих детей это инфекция, это температура, это шум. То есть я, может быть, даже не закончил. Да, шум. А вот если мы продолжим вот эту идею, когда я сказал, что нам не удавалось выходить ниже 27 недель, они у нас стали выживать после того, как мы убрали, то есть любой аппарат искусственной вентиляции легких, он содержится из разных компонентов, в том числе у него компрессор, который нагнетает воздух. А компрессор шумит очень сильно. Как только нам удалось эти компрессоры убрать в отдельное помещение, надо реально понимать, что современных, особенно в те годы, в 90-е, в 2000-е, в начале 2000-х, у нас не было лечебных учреждений, где была бы разводка воздуха центральная. То есть у нас компрессоры рядом с пациентом. Для взрослого это ни о чем. Хотя все равно какое-то шумовое воздействие влияет на тяжелого пациента. А дети от этого не выживали, у них развивались тяжелые осложнения именно от шума. Как только мы убрали компрессоры, у нас все-таки эти дети стали выживать.
То есть это вот мелочь, но эта мелочь, она оказалась значимой. Вообще удивительно, И никогда бы не подумал. таких вещей много. Свет, то же самое, это тоже враг. Поэтому у нас все дети, если вы придете к нам в отделение реанимации, во-первых, у нас на всех окнах жалюзи, немножко затемнено. Во-первых, на каждом, во-вторых, на каждом инкубаторе накидка, которая создает... Ребенок должен находиться в тех условиях, которые максимально Максимально То есть приближенные. тепло, сытно, комфортно, тихо, темно, уютно. Как у мамы в шумно. животе. Да, Ну, как было? у мамы в животе, как внутриматочно. Вы сколько лет в медицине? Ну вот, получается, в медуниверситет поступил, в мединститут тогда еще, в 1978 году. Не выгорели, не устали? А почему бывает выгорание, оно профессиональное бывает. И вот, например, буквально в феврале я себя ощущал очень нехорошо. Вот как-то, и апатия, и, масса проблем. Поэтому это бывает, с этим надо уметь Чем бороться. подпитать эту батарейку? В последнее время для Переключиться? меня спорт. Спорт? Ну да. Он всегда, спорт всегда со мной. У вас фигура мальчишки, так между нами говоря. нет, это генетика или это спорт? Нет, или это образ спорт, жизни? это спорт. Какой спорт? В данный момент я подсел год назад на велосипед. Вот 45 лет не катался, сел, и мне это, что называется, вкатило. Вот. Эту зиму тоже первый раз пошел в бассейн. Я в школе когда-то занимался, там, в 1-2 классе. С тех пор в бассейне не был. Сейчас хожу регулярно, 2-3 раза в неделю, и тоже получаю от этого удовольствие. Тяжело иногда на морально-волевых, но, тем не менее, это помогает. Человек – хрупкое существо или Конечно. сильное? Очень хрупкое. Да? Да. Ну, бывает, такие проходят катаклизмы, в таких условиях выживает, когда А бывает, что ломается от вообще пустяка. на пустом месте, на ровном месте. Да, действительно такое бывает, что вот казалось бы, все, мы уже этого ребенка, фактически там вот похоронили, крест на нем поставили, он живет, выходили. Вопреки цепляется, вопреки всему, да. и выходит. А бывает наоборот, что вроде бы ничего такого нет. И со взрослыми также людьми. То есть вроде бы все, вот ты боец. Все-таки генетика первична. Из какого материала, из какой паренхимы твои органы сотканы, то и будет. Генетика, она, конечно, значима. Окружающий мир и поддержка окружающих. Андрей Владимирович, а вы думаете, человек – это божественное создание или это теория Дарвина? Вот знаете, я вот посередине где-то. Потому что, конечно, скорее всего, божественное создание по Дарвину. Я не хочу происходить от обезьяны. Все-таки я считаю, что было все немножко по-другому. Понятно. Вот. Общую косточку нашли и вострубили на весь мир. Да. Что кроме работы радует? Во-первых, дети радуют. Сколько у вас детей? Семья, у меня 3 детей, 2 сына, дочь. Взрослые? Да, сыновья уже совсем взрослые, дочь 16 лет. Угу. Вы строгий отец? Не знаю, это их надо спрашивать. Но вы как думаете? Я считаю, что нет, они считают, что строгий. Как обычно в этой жизни бывает. Но кому больше бегут за защитой пожаловаться, к папе или к маме? Сыновьям уже далеко за 30, поэтому Уже... они звонят, когда им нужна какая-то помощь, да, обращаются. Вот. А дочь, она очень-то хитрая. В зависимости от ситуации. И или у папы лучше, или у мамы лучше. Вот она выбирает. Вы врач для своих детей? Вы врач для своей семьи? Вы врач для своих внуков? Условно. В общем, да. Для внучки я врач. Вот, старший сын меня всегда зовет, если с ней что-то случается. Она дедушку больше знает как доктора. А внук, младший сын у меня сам педиатр. Поэтому нет. Вы о человеческой плоти знаете, если не все, то очень многое, конечно. Душа есть, как вы думаете? Я думаю, есть. Где она? Есть левый желудочек, правый желудочек, предсердие. Не задумывался о месте хранения. Я думаю, она целиком в человеке распространяется целиком. То есть весь человек является вместилищем своей души. Потому что всегда, даже палец сломал, уже душе плохо. В том числе. Это не только физическая боль. Ваши родители здравствуют? Нет. Давно ушли? Да. 4 года назад. Что вместе с ними ушло из жизни? Ощущение, что ты ребенок.
А оно было? Пока Была мама, был папа, конечно. И вы были, не важно, что вам было 50 плюс, вы были ребенком? Да. Все равно для них-то я всегда был ребенок. Так же, как мои дети всегда для меня дети. А за что вы благодарны своим родителям? По большому счету за все. Ну, без родителей не было бы меня. Без родителей не было бы меня вот такого. То есть они сформировали меня. Кто они были у вас? Мама была научный работник, она была старший научный сотрудник зав. Лаборатории в Белокопочвенном институте. Папа был, он больше администратор, то есть он в свое время был комсомольским работником, потом был зампред был райисполкома Первореченского района когда-то, а потом бюро по трудоустройству в Владивостоке возглавлял, потом инспекцию по труду, в общем, тихонечко. На пенсии уже работал в лицее, там, инженером по охране труда, вел занятия для студентов. Какие качества не приемлете в людях? Вот если есть, видите в человеке что-то, хочется отойти. Двуличность, то есть лживость, то есть знаешь, что человек там вот определенным образом себя повел в ситуации так, а потом приходит тебе улыбается. Не приемлю. Вранье. Ну, мы же все врем. Ну, полностью. Андрей Владимирович, нет ни одного человека, который бы не солгал. Вранье рознь. Нет, не спорю. И, можно соврать, а можно умолчать. То есть это по-разному. Когда тебе в наглую, вот просто в глаза врут, и ты знаешь, что врут. И это вылезет буквально. Там, например, ты не знаешь, но это вылезает буквально вот следом. Уши торчат буквально через минуту. Зачем? Предательство не люблю. Вас предавали? Да. Есть человек в жизни, которому при встрече руку не подадите? Есть, конечно. Их много? Нет. За что они стали нерукоподаваемые? Вот за те качества, о которых я говорил. Вы во сколько лет первый раз поцеловались? Лет в 16, наверное. А что для вас счастье? Счастье – это здоровье и счастье моих детей, их успех. Покой. И, все-таки, наверное, мои пациенты, чтобы у них все было хорошо. Это вот сказал отец, сказал врач, а вот Андрею Выхрестюку, что счастье, не знаю. Окружающее спокойствие, чтобы вокруг все было хорошо. И вы тогда счастливы? В общем, да. А что для вас настоящее несчастье? Несчастье – это когда больно близким. Вот это да. Когда уходят близкие. Вопрос философский. Вы мудрый человек. Для чего мы приходим в этот мир? Вообще-то, как вы думаете? Знаете, я этот вопрос себе задавал вообще. Честно говоря, не знаю. Я не знаю, для чего человек приходит. Это история человечества, это наша цивилизация. В том числе я какая-то маленькая крупинка этой цивилизации. То есть, для чего Бог создал человека, я не знаю. Для чего существует этот мир, тоже не знаю. Он, как правило, несправедлив, но тем не менее. Вы счастливый по своим ощущениям? В общем, да. А из чего ваше счастье соткано? Со всего. Из детей, с работы, которую я люблю, которая мне доставляет удовольствие, с близких, с моих. Последний вопрос счастливому человеку. Андрей Владимирович, вам чего хочется от этой жизни? Чего мне хочется 59 лет, еще впереди-то, дай бог, несколько десятилетий. Дай бог, хочется? Да, дай бог, как мои родители хотя бы прожить. Хочется, не знаю, спокойствия, наверное. Хотя я понимаю, что все равно найду какую-нибудь суету, я не смогу спокойно сидеть на одном месте. Всегда чего-то надо, движуху какую-то. Понятно. Спасибо. Сегодня о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни мы говорили с замечательным доктором Андреем Выхрестюком. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.